чтобы оказать поддержку какую-нибудь людям в Украине, потому что повлиять на наше правительство, чтобы оно прекратило братоубийственную войну, я не понимаю как. Я не понимаю, какие у нас есть инструменты для того, чтобы выразить свою волю и выразить свое несогласие с тем, что происходит. Мы пришли положить цветы, чтобы выразить соболезнования и поддержку людям, которые сейчас страдают от военных действий на территории Украины, чтобы выразить солидарность им в это нелегкое время. Держись, Украина, держись, родная. Верим в тебя, в твои вооруженные силы. Вы молодцы, защищаетесь. Они сегодня спасают мир от катастрофы.